Здесь на центральной площади в Харькове вот в 7 часов собираются верующие люди для того, чтобы помолиться о нашей стране. Я прочитал об этом собрании в интернете, что в 7 часов собрались несколько человек для того, чтобы молиться Господу. И они призвали, кто хочет прийти, пожалуйста, приходите молиться. Я уже несколько дней прихожу, прихожу и с сыном своим прихожу для того, чтобы молиться Господу. Мы здесь не для того, чтобы бастовать, для того, чтобы призывать за или против кого-то. Мы здесь молимся мы видим, у нашем народе есть, у многих людей нашего народа есть большая ошибка. Люди проклинают правителей и ожидают, чтобы потом от них было благословение. Мы просто собрались здесь, чтобы благословить. Благословить нашего президента, наше правительство, благословить нашего губернатора, нашего мэра, благословить Путина, благословить российское правительство для того, чтобы Бог послал им мудрости, потому что от их решений зависит очень многое, чтобы они не делали поспешных решений, но чтобы благословил, чтобы был мир, благословение, и чтобы между нашими братскими народами не было войны, но был мир. Вот цель, для чего мы здесь собираемся. Только смирившись перед Богом, мы действительно можем получить милость от Бога. Вот об этом мы и молимся здесь. О том, чтобы благословил Бог и нашу страну, и наше правительство, и сохранил от этого духа войны, который витает везде. Могу сказать одно, это огромнейшее благословение. Когда верующие стоят на коленях, это самая большая сила, самое большое оружие, которое есть у верующего человека. Я считаю, что если я не могу взять оружие в руки и пойти воевать и что-то говорить за нашу Украину, то я знаю, что я могу влиять на будущее здесь, на коленях, молясь пред Господом. Это есть самая большая война, которая происходит в духовном мире, способная перевернуть очень много в нашем обществе. И поэтому я призываю всех, кому не безразлично его будущее и будущее его детей и вообще этой страны, приходить и действительно, взывать пред Господа, становиться пред Ним на колени, потому что никогда это не было стыдно, и в этом есть только сила и благословение. Ждем вас! Прости, ти спаси і ми стою нам'яби. Боже, я знаю, що ти будеш з нами. В храмі своєму під небесами, радість і ми ти дарував, життя за людей, віддав, книгу життя. Я хочу сегодня пригласить всех, кому не безразлично будущее нашей страны, всех верующих людей, стать на колени и каждое утро здесь, на Центральной площади в Харькове, возносить молитвы Господу на коленях за будущее нашей страны, за духовное состояние нашей страны, чтобы не было сегодня кровопролития, чтобы сегодня был в нашей стране мир, потому что наш Бог, создатель всей Вселенной, он есть Бог мира, и мы должны сегодня славить Его, должны просить Его, чтобы сегодня не лилась кровь на улицах Украины. Слава Господу! Приходите сюда, на площадь Свободы, каждое утро в 7 утра мы молимся здесь.